Ну что ж, ребят, мы снова в притче об Стэнли. И давайте смотреть, какая будет дальше концовка. Ну, тут мы все видели. Кстати, хотел проверить дверки. Наверное, да. Нельзя. Ну, прошлая часть у нас вышла просто безумной. И, блин, мне так интересно, что будет дальше. Прямо безумно интересно. Так, ага. В прошлый раз я, когда пересматривал, я понял, что со всеми его решениями я не соглашался. И давайте в этот раз тогда сделаем абсолютно наоборот. Будем соглашаться со всеми решениями. И нужно пойти налево. Пойдем налево. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Ну, уже, по крайней мере, когда мы слушаемся его, уже не так смешно. Ну, давайте посмотрим, что здесь у нас. Фигня. Рип Фронс. Покойся с миром. Цели. Найти новую кофемашину, достать чипсы из кладовки, нанять кого-нибудь для того, чтобы он сортировал бумагу. Бумага слишком сжечь эту бумагу, нанять кого-нибудь, чтобы он сжег эту бумагу. Кто переместил мою доску? В общем, тут, видимо, тоже много смешного на этих написано, да? Я так полагаю, и тут, и там, везде. Но это все мы не будем читать. Так, в общих чертах посмотрю. Что и хотят люди? Вещи, деньги, еще больше денег. Вещи, чтобы купить еще больше денег. Чтобы купить... деньги, чтобы купить еще больше вещей. Графики. Графики о деньгах и вещах. Ладно. Ладно. Нам нужны обзоры. Блин, короче, везде здесь все эти пасхалки всякие. Но я уж не буду все это перечитывать, потому что это не так интересно. Так. Советы, чтобы быть уволенным. В общем, ладно. Ну, понятно, в общем, суть. Не будем все это увлекаться. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Блин, еще один выбор, еще вниз, может быть. Но походу эта часть будет такая больше. Чисто посмотрим, что произойдет, потому что когда мы выполняем все, что он требует, ну, в общем, как видите, ничего смешного. Просто. Он такой, ну окей, типа, иди туда, иди туда. Какой классный у него кабинет, а? Ты такой красненькая. Я люблю красненькое. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it особый секретный код. 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Откуда я знал этот пароль? Ну-ка, какой пароль? 4 нуля. Самый логичный пароль для сверхсекретного сейва. Не сработал. Stanley just sat around twiddling his thumbs. Trying to input anything on the device was useless, since he could never possibly know that the combination was 2845. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Ну как бы тут, я так полагаю, выбора нету, да? А если я еще раз введу пароль? Ну-ка, нельзя. Окей, ну, идем сюда. Что скрывает босс? Босс. Огромная
кнопка просто вниз, интересно. Вниз. Пост. Пост. Опа. Опа. Пока нечего мне больше вам сказать. Только опа и пост. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Да, мать, почему такие шутки коридоры здесь? Ну ладно. Это все-таки не фильм ужасов. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Выход. Куда идти? Ну ладно, как я обещал, в этой части полностью следуем указаниям. Блин, там по-любому веселее будет. Что там написано? Если свет включен, наберите 914 немедленно. Тинь-тинь. Идем сюда. Тук-ты. Тук-ты. Огромная кнопка включить свет. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Не, она была изначально открыта? Вроде бы нет. Ну ладно. А, вон, понял. Типа, ага, вон, мостик поднимается. Ясно. Ясно, понятно. Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Whoa. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen. And Stanley, кто-то за нами следил. Eternally monitored in this Интересно, place. кто? Мне кажется, это вот этот мужик как раз за нами все это время следил. Он тут, походу, и начальник, и все. Хотя, хрен знает. Это же наркоманская игра. Ну, как вы видели по прошлой части. Эта часть более-менее, да, выглядит такая логичная, что за нами следили. Ну, конечно, то, что он там работал, нажимал на кнопки. Уволен. Уволен. А где... Какой мы там? 247 или 241? Сейчас посмотрим. Что-то я не успел. 247. 241. Или 427. Короче, наплевать. Так. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Нет, не может быть, чтобы кто-то мной управлял все это время. Моими эмоциями, моими мыслями, моей судьбой. No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof, the heart of the operation. Controls labeled with emotions, happy or sad or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. 4. А, во. Нам же нужно отключить эту злобную машину. Машину по управлению детскими эмоциями. Вау, фонарики. Сначала... Сначала побегаем за фонариками. Нет, ну понятно. Я думаю, что-то интересное произойдет. Что-то он даже ничего не балаболит, не болтает. Окей. Окей-доки. Чмоки. Mind control. Управление разумом ожидает. And when at last he found the source of the room's power,
he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. Я так понимаю, это типа самая правильная концовка, потому что этот мужик не злится, он даже ничего, помните, в прошлой части. Хаос, непонимание, разрушение. Ну так все грубо было. В этой части просто, типа, он так уверенно помогает. Ну давайте отключим. Сколько выборов у нас было в прошлой части, в этой части. Ой, сколько концовок. Первая у нас есть. Я в описании буду все концовки, я думаю, прописывать. И чтобы можно было отслеживать, в какой части, где, когда концовка была. Темнота и пробирающий холод неуверенности. Нет, да? Да! Да! He had defeated the machine, unshackled himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Нахрен ваши загадки, я на свободе. Птички! How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Блин, вот эта концовка, а? Какая же разнообразие в этой игре, да? Помните, в прошлом такой был вынос мозга, а тут так все логично, правильненько, все. Ничего, мы много еще загадок в следующих частях распознаем, ну или в следующих даже. В этой части, наверное, потому что, я так понимаю, очень короткая пока все, да? Да, правильно. Мало очень времени прошло. Блин, ну красивый пейзаж такой. Легкий ветер, чувство свободы. Как хорошо же здесь. Кожу просто обдувает. Блин, так классно. Притча прекрасно. Вот это прикольно. Ну хорошо, я, кстати, рад, что я именно эту не первую. Ух ты. Открыть достижение Beat the Game. Пройдите игру. Круто. Я же говорил. Ну и мы возвращаемся сюда. Но я думаю, давайте еще, потому что пока у нас часть короткая, возможно, успеем две концовки за эту часть. Stanley had never seen the office this brightly lit. Was it a sign of something? He hoped it was. He hoped very much that it was. Не понял. Стоп, а вот это, кстати, не очень хороший знак. Вы видите? Да, он сказал в этот раз не то. В прошлый раз он говорил, типа, все работники пропали. Это значит, что... О, блин. Прям не знаю, то есть... Возможно, ну-ка. Он нам, помните, должен сказать, что в конференц-зал должен пройти. А он не сказал в этот раз. Это значит, что... Неужели даже настолько? То есть сейчас даже уже будет другая концовка какая-то есть. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door. То есть если я сейчас то же самое пройду, опять будет выход или что-то другое произойдет. Вот это да, вынос мозга. Но это я буду проверять все без записи. А сейчас давайте пойдем проторенной дорожкой, так сказать. Будем уверены, что пойдем в другую концовку. Я хотел еще одну кое-что сделать. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Ah, yes, truly a room worth admiring. It had written, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his я left. хотел сюда, все еще сюда сходить. Мы с вами в прошлый раз, как вы помните, побывали. Внимание, не врите. Если вы врете, прямо сейчас остановитесь. Я не вру, я действительно хотел. Stanley was so bad at following directions. It's incredible he wasn't 5 years ago. Я хотел попробовать спрыгнуть с этого лифта вниз. И, возможно, мне кажется, мы самоубьемся. Но давайте попробуем, может быть, как-нибудь аккуратно спуститься. Так, если мы спрыгнем так, я думаю, мы точно покончим с собой. Я предлагаю спрыгнуть вон на ту машинку.
Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot. But in his eagerness to prove that he is in control of the story and no one gets to tell him what to do, Stanley leapt from the platform and plunged to his death. Good job, Stanley. Everyone thinks you are very powerful. Все, ребят, две концовки просто. В одной части я просто зацарил. Ну-ка, сейчас что он скажет заодно? А, вот, видите, сейчас то, что ты говорил в первой части. Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. После этой части без записи попробую пройти и посмотреть, то есть 2 раза, если я пройду одно и то же. Блин, придется слушать 2 раза. Черт. Но я все равно попробую, потому что мне интересно. Что, блядь? Так, стоп. Стоп. Стоп? What the fuck? Твою мать, сколько ж в этой игре концовок. Это еще была не концовка, видимо, когда я разбился насмерть, да? Потому что у нас здесь должно быть 2 двери, а мы... Этого я точно не помню, я думаю, вы тоже. И... Что? Стоп, это не может быть. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Нет, если, конечно, настолько все будет вариативно, или это, я надеюсь, просто локация типа меняется, ну как бы нам, чтобы мы были... Ну ладно, давайте... This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Ничего, я, знаете, я добьюсь, я пройду все концовки, раз решил. Хочется просто. Wow, yes, this room. But eager и, to кстати, get back to и в этой business, комнате он Stanley уже took the по-другому говорит. Надо, first open просто door on немного his фраз left. поменяли, немного обстановку, чтобы скрасить не однотипно, чтобы было, да? Ну, это хорошо. Ну, в общем, 2 концовки показал. Хорошо. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't 5 years ago. Итак, у нас сейчас выбор. Либо пойти сюда, спуститься и пройти там в красную дверь, которую он так сильно хотел, чтобы мы прошли. Либо пройти напрямую. Давайте красную дверь хочу посмотреть все-таки. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. Тем более там была пока самая эпичная концовка из всех. I realize that investing in your trust Я думаю, in я в someone следующий else раз can буду be difficult, перемотать, but просто the fact появляться, is that например, на the лифте story has been about nothing but you. Сейчас ушла. Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove that. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. Now listen carefully, this is important. Stanley walked through the red door. Конечно. Хрен с два. Perhaps you misunderstood. Stanley walked through мы the через red синюю уже видели, я, door. конечно, не пойду, но я хочу, знаете, чтобы стрелочки вот эти появились. Ну-ка. Естественно, я, конечно же, офигеть, какой гениальный, я забыл, что игра вылетает, когда, если заходишь 3-й раз в синюю дверь и не отключишь субтитры, поэтому перезапустил и пойдем теперь в красную дверь. Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The 2 of us always trying to get somewhere that isn't here. Running and running and running, just the way you're doing right now. Don't you see that it's killing us, Stanley? I want it to stop. We would both be so much happier if we just stopped. And I think, well, I think I have a solution. Here, let me show you. Ох, бляха. Ох, напугал. Ребят, я только что вам хотел сказать, сколько выигров в этой игре. Ой, как... И вот, да, и вот думается, если бы я пошел 2-й раз, например, в красную роль... дверь, ну, мне кажется, навряд ли бы это что-то изменило, но мало ли. Короче, блин, это я все буду потом проверять. Ну-ка.
Интересно, это важно было? What do we want? What are we looking for? Что, блядь, это за хуйня там? Что? Фу, я уж думал, это кто-то идиот. А это всего лишь звезды. Блин, круто. Beautiful, isn't it? If we just stay right here, right in this moment with this place, Stanley, I think I feel happy. I actually feel happy. Блин, это шикарное место, серьезно, так красиво. Но, блин, а если мы останемся, ну-ка, посидим немного. Интересно. Ну, я думаю, он ничего не скажет. Ух ты. Ай! А есть вариант еще спрыгнуть. Ну ладно, мы уже прыгали, хватит спрыгивать. Ну, вообще вариант. Блин, потом опять до сюда идти. Ну, если что, я промотаю. А, лол. Хорошо, что я проверил, спрыгнуть нельзя. Невидимая стена. Ну-ка. Я так понимаю, если все-таки простоять здесь подольше, то что-нибудь произойдет, да? Ну, ладно, пофигу, пока пойдем. Может быть, ничего не произойдет, а может быть и произойдет. Вот и вынос мозга. Вот когда его не слушаешься, такой вынос мозга. Ладно. No, wait. Where are you going? Я иду. А что там, типа, это... Ну-ка, если я вернусь... Не, мужик, я возвращайся, возвращайся. Right. Where were we? Ну, понятно, в общем. Потрулим его немного. Нет, жалко. Я думал, что-нибудь... Oh no. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this. Нет, не хочу. Нет, нет, нет. Good, good. We can't be too safe. Promise me you won't go back there. Just stay here. Блин, я вот уверен, что если мы здесь подождем, что-нибудь произойдет, но я не хочу. Мне интересно. No. What do we talk about? You're risking everything we achieved here. Ладно, я вернусь. Брат, я вернусь. You are going to stay here, aren't you? Блин, это вообще капец. С бесконечности может продолжаться. Нет, я собираюсь пойти сюда. You heard me before, didn't you? You will die. What about this isn't getting through to you? Возвращаться? Давайте уже пойдем наверх. Уже неинтересно становится. Please, no, Stanley, let me stay here. Don't take this from me. Нифига он паникует. А? What the hell is going? Может быть, что-то пропустили? Ладно. Please, Stanley, think about what you're doing. Да я думаю, блин. Нет, я хочу покончить свою жизнь. Самоубийство. Блин. Да капец. No! А? Oh, thank God you lived. You had me worried there for a moment. Now, can we please get back? Нет, я хочу умереть. No, what are you doing, Stanley? Please, I'm asking you not to take this away from me. I can't go back to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? Я хочу умереть. Stanley, let's go back to the other room. My God, is this really how much you dislike my game? That you'll throw yourself from this platform over and over to be rid of it? You were literally willing to kill yourself to keep me from being happy. Am I reading the situation correctly? Я вас любил. Да сколько раз уже надо быть самоубиваться? Задолбался. I just wanted us to get along. But I guess that was too much to ask. Лесенница. It looks like you wanted to make a choice after all.
Well, this one is yours. Такой грустный. О! Is it over? It's going to restart, isn't it? I'm going back. Блин, мы, короче, суицидимся на каждой миссии, на каждой части. Ай. В общем, я, как полагаю, там еще одна концовка, если мы вернемся и подождем. Ой, сколько же концовок. Ну, предлагаю все равно на этом закончить. Мне безумно понравилось. 3 концовки в одну часть. Просто по-царски. Надеюсь, что вам тоже понравилось. И всем до новой серии. Вау, не пропадайте.